Bonjour! Сегодня у нас будет прикольная тема про чихание, чихи. Вот мы, русские, чихаем как? Апчхи, да, и у нас слово апчхи, апчхи. Французы же, что удивительно, они вот реально вот звук, да, ономатопея, то есть звукоподражание слова, у них звучит как ачу, ачу. И они действительно чихают как ачу. Вот заметьте, у них на у, у нас на и. Вот, это значит апчхи у них. Вообще глагол чихать это éternuer, éternuer. Voilà. Вот если у нас человек чихает, да, ну, либо мы вежливо промолчим, если он незнакомый, да, либо мы скажем «будь здоров», да, первая наша фраза – это «будь здоров». Второй раз чихает, мы говорим «будь счастлив». Третий раз чихает, мы говорим, что мы говорим? «Будь здоров», «будь счастлив», «будь умный», что ли, ну, или там варьируется. Вот, у французов же тоже есть своеобразные пожелания. Вот непосредственно первая вот фраза, когда человек чихает, француз скажет «à tes souhaits» или «à vos souhaits». Именно пожелание. Слово «souhait» означает пожелание. Но оно вмещает в себя как и здоровье, так и божественную защиту. Если второй раз чихает, могу сказать «à tes amours», либо «à vos amours». Но вообще я вам скажу так, больше всего распространено у французов «à vos souhaits», «à tes souhaits». Потому что для кого-то считается, что «à vos amours», «à tes amours», либо это très personnel, очень личное, близким. Вот. И даже, знаете, в некоторых местах «à tes amours» считается уже немножко устаревшим, что ли. Вот. Ну, ça dépend, зависит. Поэтому «à vos souhaits», «à tes souhaits» прям отлично. И французы могут в ответ на «будь здоров», да, ответить так. «Et que les tiennes durent toujours». Причем еще когда давно, вот, ну, я узнала это выражение, думаю, что такое «les tiennes»? То есть, что пусть твои длятся долго. Что это может быть? Тьен, тьен, летьен, что женского рода? Оказалось, что это пусть твоя любовь длится всегда. Дело в том, что слово «l'amour» в единственном числе мужского рода, а вот во множественном числе любовь становится женского рода. Поэтому «et que les tiennes durent toujours», пусть твоя любовь длится всегда. Вот, это очень интересный момент. С приходом христианства у французов появилась фраза, но это уже чисто религиозная, это вот верующие могут сказать, «et que Dieu vous» или «te bénisse». Глагол «bénir» – это «благословлять». И пусть тебя Бог благословит, пусть вас Бог благословит. Но в жизни, dans la vie courante, не говорят так. Еще интересный момент. Знаете, почему вот мы чихаем, да, и прикрываем рот рукой? Ну, понятно, да, чтобы не забрызгать слюнями все окружающее пространство. Но также считалось, с приходом христианства, что душа живет в голове, и если ты чихаешь, то душа может вылететь, выпрыгнуть из этой головы, да, через чих. И одновременно, чтобы дьявол не залетел в душу, в голову. Вот. Ачхум. Интересно, а вы знаете, может быть, в каких-то других языках тоже, вот как кто чихает? Поделитесь, вот как англичане или немцы, американцы, как это у них происходит и что они желают? Интересно.